Я рухаюсь, а значить, я живу. Життя це рух, казав якийсь розумник. Ой, віршами заговорив до чого б це. Але ж він отой розумник був правий, як то кажуть, на всі сто, бо все живе безперервно рухається. І подивіться, навколо мене теж усе рухається. Будівництво рухається, ну тобто воно живе. Більше того, чути, що і галузь в цілому живе, ну тобто рухається. І от що конкретно чути про галузь. До Міністерства регіонального будівництва прийшла нова команда. І така вона завзята, кажуть, що планує від усіх проблем будівельну галузь дуже швидко звільнити. Щось навіть уже робить отакої. В течение года наше государство вместе со строителями э, отрабатывало новый закон о строительном комплексе. Он очень важен для всех строителей нашей страны. Создана была большая группа между там, украинской строительной ассоциацией, между министерством регионального строительства, между экспертами на рынке и выдана на гора, то есть уже законопроект на подписи. Сегодня он уже там работает. Верховной Раде. Есть э, несколько законов и подзаконных актов, которые уже рассматриваются и, э, вот, по-моему, уже даже в этом году э, будут приняты э, Верховной Радой и подписаны президентом, я надеюсь, которые в значительной степени облегчат э, жизнь строителей. Вельники посміхаються. Бачите? Здебільшого, коли нам було потрібно зняти такі посмішки, ми просили людей посміхнутись. А цього разу дивина нікого не довелося умовляти. Посміхаються самі щиро та охоче. Кажуть, у компанії добрі перспективи, бо ситуація в галузі, схоже, налагоджується. Пережив, стабілізація економічної і політичної ситуації в страні е, дуже позитивно на нашей отрасли, то есть наконец-то прекратилось падение. Вот, э, есть надежда, даже не надежда, есть процесс стабилизации. Вот, в этом году практически в четыре раза сократилось количество замороженных объектов. Начали появляться на рынке новые объекты. То есть, это очень хороший знак и надеюсь, что со следующего года вот, отрасль начнет потихонечку развиваться. Этот год оказался удачным для МЖК недострой, который у нас был на начало кризиса. В этом году мы заканчиваем строительство последнего дома из этого недостроя. Мы выполнили все обязательства, которые были в организации перед долевиками и, в общем-то, вы видите за моей спиной дом, который мы закончили строить и будем в следующем году начинать строительство нового дома. Мы в начале года декларировали нашим клиентам, нашим инвесторам о том, что собираемся, как бы нам не было тяжело, как раз в кризисное время начать новые объекты в количестве пяти штук. Да? Это мы выполнили фактически на сегодняшний день. Могу с удовольствием это констатировать. Мы на пять объектов новых зашли, чем порадовали, надеюсь, наших наших клиентов. У нас объем продаж растет. Это значит, что доверие к нашему продукту растет и Ми це дуже цінимо. цього року компанії ТММ було що продавати. Це житло бізнес-класу, комплекс на Олексіївці, Грінтаун, тобто зелене містечко, і багатоповерхівка під назвою Едельвейс, що біля станції метро Маршала Жукова. Це також і житло класу преміум комплекс Каскад на вулиці Гамарника. А незабаром компанія пропонуватиме ще й квартири у житловому комплексі Ультра, який розташований біля станції метро Ботанічний Сад. Могли б власне вже й сьогодні пропонувати, але ще трохи зарано, каже голова ТММ. По суті, він був завершений де юре По факту казали, що треба його доводити до стандарту ТММ. Що таке стандарти ТММ? Вони вищі, ніж стандарти ДБН. Поэтому нам приходится еще дополнительные вложения делать. И я думаю, что где-то к мае только следующего года мы представим проект уже в полном виде, чтобы там можно было жить и не стыдиться того. 2010 год был не самый легкий в работе компании, но тем не менее он дал толчок для очередного развития компании. То есть мы, э, помимо того, что продолжаем заниматься основной деятельностью и успешно строим два объекта э, для наших харьковчан, имеется в виду жилой дом по улице Кассиора и по улице Культуры, вот мы начали развивать э, дополнительные услуги и бизнеса, 12 лет на рынке девелопмента не прошли зря. Мы оказываем очень серьезное сейчас сопровождение значит, компаниям в освоении любых проектов, в том числе и промышленной недвижимости. Вот мы развиваем очень серьезно и, надеюсь, со следующего года харьковчане увидят совершенно новое значит, отношения и новое качество услуг эксплуатационная компания вот это будет лучшая в городе компания которая будет предоставлять самый лучший сервис для жильцов вот кроме этого мы развили инвестиционную составляющую нашего бизнеса и в этом году зарегистрирована инвестиционная группа Avantage Capital которая стала единственной э, в Украине, единственным в Украине авторизованным представителем Варшавской биржи. Вот, мы помогаем среднему и мелкому бизнесу привлекать инвестиции и считаю, что таким образом выводим нашу страну из кризиса. О, дивіться, дивіться, дійсно, країна з кризи выходит. Звідси добре видно. Жарт, звичайно. А якщо без жартів, нагадаю, влітку в день свого професійного свята будівельники кризу відпустили. Пам'ятаєте? І, хоча це була символіка у чистому вигляді та сенсі, забудовники сьогодні про кризу чомусь більше не згадують. Ну, майже не згадують. Про Роскладнушьи, которые заважали работать, говорят, а про кризу не говорят. Нельзя не сказать о том, что государственная программа, которая планировалась на этот год, они практически не выполнены, и бюджетные средства на строительство в Харьковской области практически не пришли. Это не самый лучший факт, который говорит о работе нашего строительного комплекса вообще по стране. Наступил тот момент, что надо жить по-другому. Надо поменять некоторые свои требования к себе, требования к своей работе, требования к тому, что ты делаешь и за, за сколько ты это делаешь. И вот это была большая трудность. Различные неадекватные технические условия, забюрократизированность системы разрешительной. Это все как бы было и все так и осталось. То есть ничего как бы нового не было. Это традиционно мешает нам, строителям. Ну и традиционно, опять-таки, к сожалению, стало мешать. Это, естественно, не такой большой спрос, как нам хотелось бы. А далее уже только про добрые сподевания. то и не было никакой кризы. Я, конечно, могу отметить большой радостью то, что на сегодняшний день Практически закончена разработка нового законодательства, которое будет регулировать разрешительные процессы в строительстве и надеюсь, что этот законопроект о регулировании градостроительной деятельности будет в скором будущем, в ближайшее будущее все-таки проголосован и мы получим возможность работать совершенно в других условиях. Этот закон даст строителям возможность более легко оформлять документы на строительство, разрешение на строительство, экспертизу проектов и также предусматривает облегчение сдачи жилья в эксплуатацию по более легкой схеме. Сократятся расходы времени и средств на согласовательные процессы. Вот, э, эти... Нові условия вони, наверняка прилікуть інвесторів в Україну іноземних, странах. Тосі тобто, бояться інтересне робота і много. Ура! Все буде добре! Та вже зовсім незабаром. Вже наступного року. Отак я наївний подумав, коли почув оптимістичні прогнози забудовників: аж на тобі зась. Я не думаю, що буде бурний е -е, рост. І провала не буде. ближе к стагнації, але положительним все-таки знаком. Думаю, що наступний рік буде стабільний. Тобто він не буде різкого росту, не буде ніяких падінь, тому що природа так устроєна, що не можна падати вічно. А я думаю, все ж таки, що забудовники висловлюються занадто обережно, і ситуація на ринку наступного року буде трохи кращою, ніж вони ото говорять, бо існує так званий відкладений попит який зростає і чим далі, тим більше на загальну ринкову ситуацію впливає. І що, скажіть мені, забудовники про це не знають? Знають. Я знаю, що в наступному році німногі, точніше, по-моєму, дві або три компанії заявили о початку будівництва в наступному році нових об'єктів. Це усугубить якраз дефіцит жилья на первичном ринку. Все это даст, дает мне право оптимистично рассматривать следующий год в плане его развития, строительства строительной отрасли. И Украина в свои годы строила 20 миллионов метров в год. До кризиса мы вышли на рекордные там показатели, 10. Но это, к сожалению, не рекорд, мы даже не вышли на те объемы. Но вы не забывайте, что те 20 миллионов в 50-х, 70-х годах, они сегодня превращаются в минус. Они просто медленно выходят. Они, выход, выходя из оборота, они не имеют замещения. На сегодняшний день есть огромный отложенный спрос населения, связанный с приобретением объектов недвижимости, и жилой, и коммерческой. И я считаю, что в 2011 году мы будем всечески содействовать тому, чтобы этот спрос удовлетворять. Вот и я кажу, буду ему, Самое той час настал. Наша компания сдав жилой дом последний из всего недостроя. Планирую в следующем году строительство нового дома 34-го в кирпичном варианте. У нас на выходе проектная документация. Один из последних, как раз пятый объект, начатый в этом году, это объект сейчас на нулевом цикле на уровне Котлована, на улице Сухумская. Я думаю, это тоже будет такой для нашей компании, во всяком случае, значимый объект. Очередной нашей визитной карточкой, во всяком случае, мне так кажется, и с точки зрения экспертов, которые видели наш объект на двух городсоветах, град он тоже будет достаточно знаком и для города в том числе. У нас в плане стоит два объекта Киевских и один Харьковский. То есть мы Корчагинцев как бы заморозили в кризис, мы его будем делать. Это бизнес минус, даже не минус, я бы сказал бизнес класс, но более маленькие планировки. Мы выводим в следующем году несколько новых объектов. Вот мы продолжаем развивать новые темы значит, в коммерческом девелопменте и в промышленном девелопменте, я думаю, что э, следующий год будет э, очень динамичным. И он уже очень близко, той динамичный Новый рик Мои вам поздравления.